Наверное, для этого и статью читать не обязательно. Можно посмотреть на то, что, например, генеральный прокурор может без всякого суда и следствия на своей странице в Facebook заявить о том, что у компании есть абсолютно ничем не обоснованный долг в 1 миллиард, и что ее будут теперь по этому поводу кошмарить, а в итоге ее национализируют. Это происходит ровно в день, когда начинаются обыски в компании, совершенно никак ничем не подтвержденные и ничем не обоснованные. В процессе, когда через две недели компания выигрывает все суды и получает решение судов на то, чтобы разблокировать ее действия и дать свободно работать ее э, активом, э, Налоговая милиция, которая осуществляет все эти захваты и всю эту блокировку, говорит, что мы не будем выполнять это судебное решение, потому что нам так хочется. А в частных беседах они говорят о том, что у них есть указ сверху, и они не уйдут отсюда, так как завтра останутся без работы. Можно говорить о том, что частная собственность в Украине после этого как-то... Нормально защищена. защищена. Более того, в нашем случае мы имеем место с двухлетней уже историей рейдерского захвата. Мало кто помнит, но вначале были взрывы на АЗК, когда погибали люди. Затем были пред... взрывы, которые нам удалось предотвратить, и где мы находили взрывчатку, и где мы находили тротил, и где мы подавали заявление в милицию, и где сейчас следователь прячется от нас и не дает нам никаких материалов дела, два года уже прошло. А затем был поджог э, нефтебазы в Василькове. Мало кто об этом знает, мало кто об этом говорит, но уже тогда, как, собственно, и сейчас, это было элементарной попыткой отобрать бизнес за его там 10% собственности, и такие предложения были. То есть мы понимаем, мы видим, что когда за такими действиями стоят люди на самой верхушке власти, то совершенно логично, что наши обращения к генпрокурору, к президенту, к премьер-министру, ко всем, они абсолютно игнорируются. Я уже молчу о ДФС, который вообще, такое впечатление, он живет в Австралии в какой-то своей совершенно э, системе координат, и не реагируют ни на что ни на судебные решения ни на Полное противозаконное действие своих сотрудников, отрешаясь от них полностью. Ведь у нас все начиналось с якобы неуплаченных нами налогов, хотя ни одной налоговой проверки у нас не было, а должна была быть, прежде чем такое обвинение. А сейчас уже у нас речь идет о том, что якобы люди покупают некачественное топливо, у них глохнет машина, и они на основании чека получают решение суда об аресте АЗК по всей области. И зачастую такими людьми, кто подал этот иск, являются сотрудники ДФС. Виталий, вы.